Вполне неплохая рыбешка поклевала. Плотвичка. Кушочек. Без насадка выручает. Вот даже бур еще не расчехлял. На первую лунку сел. Так и сижу, собираю. Ветер сегодня сильный. Но киочек, часовая пружина. Металл тоненький, обтекаемость хорошая. Успевают, конечно, но поклевку видно. 11 лет продолжаю дурить рыбу. 20 лет назад начал делать вольфрамовые мормышечки. Снял опарыша, надел бисер. И с тех пор на эти мормышки все время ловлю. В доступных, конечно, местах. На болотах, на мелких речках, где-то в заливчиках, в заводинках. Вполне неплохо справляется. Удочка пробка, бамбуковый хлыст, самодельный кивок, самодельная мормышка, леска 0,079, колмик. Обожаю эту леску, очень хорошая, замечательная. Это уже не первое практическое видео у меня, где я ловлю без насадки. Есть предыдущие фильмы. То есть сразу понятно, уже видно, что ловим только без насадки. Ловлю не только на мормышки, на козочки, на чертики. Изготавливаю их. Есть у меня фильмы, где это все делается. Так что смотрите канал Дурим Рыбу. И все у вас получится. Вполне неплохая плотвичка. Я бы даже сказал, очень такая неплохая. Такая красавица. Будет завяливаться на ячейках. Хотите также ловить? Подписывайтесь на мой канал. А рыба ловится только там, где она есть. И никакие спец-супер мормышки, золотые, серебряные, с кубиками и шариками, если рыбы нет, не помогут. Хороший кивок, надежная снасть. Ну и голова, конечно. Ну, помельче к обеду начала с утра. Покрупнее рыбешка была. Видите, как удобно ловить без насадки. Я рыбачу в перчатках. Вымокла у меня одна перчатка. Я ее снимаю или перекладываю с левой руки на правую. И получается, что левая у меня перчатка сохнет, а правая мокнет. Или беру другую перчатку из кармана, сухую вытаскиваю, неважно какого цвета. И сижу, рыбачу дальше. Руки мои не мерзнут. Вот преимущество
Без осадочной рыбалки еще одна. Неплохая плотвичка. Прибывает потихонечку. Эх, все-таки приятно же, когда свои снасти ловят. Сделал своими руками и заставил рыбу ее сожрать. Вот это он весь кайф. А то пишут: да возьми гвоздишарик, да нафиг он нужен мне, че? Кайф-то в чем? Все это я уже проходил, все это мне уже не интересно. Ух, ветрище, хвощет. Да что ты, опять поклевка пустая. Вот с камерой приходится рыбачить. Приходится смотреть и в камеру, чтобы кивок попадал в кадр, и одновременно, как бы косоглазие не развилось. 2 раза по губам и отскочила куда-то. Ничего, подойдет. Главное на мели сидеть тихо-тихо. И все у нас получится. Когда кивок настроен хорошо, по мормышке, полная гармония, то есть с ветром можно ничего прокачивать. Ну, конечно, сбивается, что. Ну, лесочка еще тоненькая. Выручает здорово, меньше парусит. Ох, ёпта, хороший кто-то. Вот так вот. Мормышка минус. Будем перевязываться. Скорее всего, щуренок, наверное, был. Шансов не было. Если это был щуренок, все, перевязались, поехали. Лес еще спит. Начало марта, а все равно еще весной совсем не пахнет.
Финал, наверное, не нужно показывать, что, наверное, так все ясно. Рыбка еще поклюет. Я еще половлю. А вам всем пока-пока. Оставайтесь и подписывайтесь. Будем ловить, будем дурить. Все, что придет в голову, я буду показывать, рассказывать. Все, что не показал и обещал, обязательно покажу. Будет время, дойдут руки, и все увидите. Главное, никуда не спешить. У нас все получится. Chuông một tón nhờ rồi em non